Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Хотел сказать, братья и сестры, на Тебя уповая, да не постыжусь вовек, Господи, и да не посмеются надо мной врази мои, ибо все уповающие на Тебя не постыдятся. Я, Александр Соколов, езжу в Чихачево уже 4-й год. Не посещал храмы, не причащался лет 18, до того, когда не был в Чихачеве. После того, когда приехал в Чихачево, через батюшкиной молитвы, батюшка вразумил меня, что Бог благ и человек любит, и хочет человеком дать спастись. Был очень болен сильно тягой к алкоголю, вредным привычкам. Имел очень большие семейные, домашние проблемы. Ругался. В общем, считал, что все потеряно. Повторюсь, еще лет 18 не причащался, не исповедовался и считал, что все потеряно. После того, как приехал к батюшке, он благословил, чтобы я остался, потрудился. На второй, на третий день я сказал, я поеду. Батюшка сказал, куда ты поедешь, ты еще не исцелился. Я про себя подумал, как-то что-то это какое-то, какие-то сказки, наверное. Душа все равно просила остаться. Через не хочу, через скорбь остаться. Остался еще несколько дней и после этого поехал в Москву. Приехал в Москву, конечно, ощущал эти богослужебные службы с ночи, с час, подъем до 5 до 6 утра, служба, потом трудиться, делать сложно, трудно. Понимал что надо что-то менять в своей жизни, иначе все эти вредные, плохие привычки меня съедят. Приехав в Москву, я через месяц, наверное, только заметил, что во мне какие-то изменения. И понял, что я исцелился, действительно. Слава Богу, я понял, что исцелился. Хотя, я только через месяц понял. И как он в проповеди говорил, как и пишется, говорит, проверяйте себя в Евангелии, уповайте на Бога. И в один момент я стоял где-то в компании друзей, ребят, простыми словами. И меня подозвали, сказали, нужен человек, кто чтобы водил машину, ездил. Я есть права, да. И мне предложили работу. Уже, слава Богу, я сам даже не верю, езжу в правительство Москвы. И повторюсь еще раз, уповающий на Бога не постыдится вовек. То, что происходит, все эти передачи, кто это оскорбляет батюшку, все эти лишние словословия там несет, пускай они займутся, наверное, другими передачами. Держите мир в домах ваших, как батюшка говорит, любовь между собою. Не уподобляться это злословию, сквернословию. Коснулась благодать Божия у батюшки, когда приехал. После того, когда стал приезжать, он говорил, что я вам не Дед Мороз, который подарки с каждым разом он, когда я приходил, он говорил, что-то и неправильно, что-то не то. Я понимал, что многие вещи какие-то я делаю неправильно или думаю что-то неправильно, как написано в Евангелии. И понимал что много во мне
как вот правильно выразиться, много во мне вот этого злости и гордыни. Гордыни очень много вот во мне, которая через смирение она уходит, только через смирение. И слава Богу, что я попал к батюшке по его молитвам, благословениям. Дальше уверовал, я считаю, потверже в Бога. Правильно понимать, соблюдать посты, относиться к ближним, любить в округе людей, не заниматься вот этим мудрствованием, вот, которое там навешивают там через телевизор, там еще. Вот отталкиваться от того, что вот он наставлял, если вы, говорит, получили, как бы, есть у вас работа, относитесь к работе, как бы, как вот наставлял, говорит, хорошо, будьте, свою работу выполняйте хорошо, не надо человекоугодничать, потому что Бог человекоугодников кости раскидал. Если у вас родные, семья есть, заботьтесь о них. Если вы куда-то собрались там убегать или удаляться, не спасетесь, он говорил, не спасетесь. Если вы решили там кинуть кого-то там своих близких и уехать в шалаш, там не спасетесь. И вот по милости, слава Богу Божий, еще раз вот повторюсь, я очень как бы благодарен, что, так скажу, многие тараканы ушли из моей головы. Многие близкие мои меня поняли, что что-то во мне там поменялось. И сам себе тоже я говорю, это не я, не мне, но имени Твоему, Господи, дай славу и честь. И хочу как бы сказать всем, как вот батюшка говорил, любите ближних, молитесь за обижающих вас, за ненавидящих вас. Будет со всеми мир, любовь, добро, со всеми вами. Аминь.